Добрый вечер, дорогие слушатели. Мы продолжаем наш цикл лекций. И сегодня у нас в эфире третья лекция, посвященная композиторской музыке. Если первые две лекции были посвящены фольклору, то сейчас у нас идет уже лекция про композиторское творчество. Сегодняшний наш докладчик, лектор Розалия Рашидовна Давлетова, отличник культуры Республики Саха-Якутия, исследователь, музыковед. Уже некоторое время она занимается исследованием творчества Кирилла Афанасьевича. Тоже имеет прямое отношение к нашей кафедре Академического института, поскольку является выпускницей аспирантуры. Пожалуйста, Розалия. Вам слово. Добрый вечер. Я начну сейчас с самого главного. Да? Все мы знаем, что современный композитор – это человек, который проводит свое рабочее время не только за музыкальным инструментом, письменным столом или компьютером. Участие в общественной жизни становится для композитора не менее важным и необходимым, чем собственная творческая жизнь. И все чаще композитора можно увидеть в жюри творческого конкурса, на совещании или конференции, посвященной научным практическим вопросам искусства или творчества, на встрече и беседы со своими слушателями. Творчество композитора в наши дни проявляется в различных видах деятельности: композиторской, педагогической, исполнительской, дирижерской, общественной, издательской, просветительской и других. И деятельность композитора раскрывает нам его личность, которая формируется под влиянием жизненных обстоятельств, общества и самого музыкального искусства. Вот здесь представлено выражение известного композитора Яна Френкеля. Я думаю, что мы все с ним согласимся. Кирилл Афанасьевич Герасимов, заслуженный деятель искусств Республики Саха-Якутия, член Союза композиторов Российской Федерации и Республики Саха-Якутия, почетный гражданин Хунтарского улуса, автор Государственного гимна Республики. Его творческая, то есть композиторская деятельность оказали большое влияние на становление личности композитора и неразрывно связаны с другими видами деятельности: общественной, педагогической, дирижерской, издательской, просветительской. Если говорить о композиторском творчестве Кирилла Афанасьевича, то для подробного анализа каждого отдельного жанра и крупных сочинений понадобится отдельная лекция на каждую из тем. Поэтому, поскольку времени у нас немного, на данной встрече мы поговорим в целом о каждом виде деятельности композитора, в которых оставил свой след Кирилл Афанасьевич, и немного затронем основные произведения в различных жанрах. Кирилл Герасимов начал сочинять в 1980 году. Влился в композиторский отряд в 1991-м, после окончания Новосибирской государственной консерватории имени Михаила Ивановича Глинки по классу композиции. Известного сибирского композитора, профессора, заслуженного деятеля искусств РСФСР Георгия Николаевича Иванова. Параллельно Кирилл Герасимов получает образование в классе Михаила Григорьевича Михлина на кафедре оперно-симфонического дирижирования. В творчестве Кирилла Герасимова, в творческом багаже Кирилла Герасимова можно увидеть симфонические, камерно-инструментальные, камерно-вокальные, вокально-хоровые и хореографические произведения, которые входят в репертуар ведущих коллективов Республики Саха-Якутия, известных солистов, и звучат не только в республике, но и далеко за ее пределами, как в России, так и за рубежом. В течение последних 2 лет композитор обращается к жанру балета. Первыми сочинениями композитора становятся «Таюк» и «Дагарен» для скрипки и оркестра народных инструментов,
который в 1990 году был исполнен оркестром народных инструментов Новосибирского радио и телевидения. Квартет для 2 скрипок, альта и виолончели. Впервые квартет прозвучал в исполнении квартета студентов Новосибирской государственной консерватории в 1991 году. Также обработка песни Протодиаконова «Подснежник» для баяна. Это произведение было исполнено автором на государственном экзамене по окончании института, а также романсы на слова Николая Герасимова «Серенада и ожидания», которые впервые прозвучали в исполнении заслуженного артиста ЕССР Александра Поликарповича Алексеева. К первым сочинениям молодого композитора можно отнести также хореографическую поэму «Аюн» «Шаман», которая была написана в 1991 году, а в 1992 на это произведение был поставлен одноактный балет. Хореографическая поэма в 2012 году с успехом прозвучала в концертном зале Мариинского театра под управлением главного дирижера филармонии Якутии Фабио Мастранжело. Предлагаю вам послушать отрывок данной записи. Декабря 2014 года в этом же зале с успехом прозвучало концертное произведение Кирилла Афанасьевича для симфонического оркестра «Якутский обрядовый танец», который уже несколько лет является визитной карточкой государственного ансамбля скрипачей «Виртуозы Якутии» и в его выступлениях в России и за рубежом. Давайте послушаем отрывок данного произведения.
Еще один из ярких примеров сочинения оркестрового письма – камерная симфония для струнного оркестра. Премьера симфонии состоялась 17 декабря 2016 года в городе Новосибирске в исполнении камерного оркестра Новосибирской филармонии под управлением дирижера театра оперы и балета Республики Саха-Якутия Николая Пикутского. Наиболее известными сочинениями Герасимова стали струнный квартет, 1989 год, хореографическая поэма «Юн», сюита для симфонического оркестра, 1995 год, якутский альбом пьес для скрипки и фортепиано, 1995 год, фантазия для симфонического оркестра, 1997 год, цикл пьес для скрипки и фортепиано, песни на стихи якутских поэтов, вокальный цикл «Осень», который был написан в 1998 году, северные мотивы, концертина и многие-многие другие. Начиная с 40-х годов 20 века в инструментальной музыке якутских композиторов были широко распространены сюитные циклы, в которых используется жанр таюка. И вот таюк и дегерен для скрипки с оркестром, написанный в 1993 году, по жанру сам композитор определяет как диптих. И произведение построено на сопоставлении традиционных, сложившихся в якутском музыкальном фольклоре, двух песенных стилей – джеритериа и дегеренериа. Таюк написан для скрипки соло, и в нем мы видим мастерское использование композитором возможностей раскрывающегося лада. Давайте послушаем данное произведение в исполнении сына композитора Афанасия Герасимова. В свое время, в 2003 году, Афанасий Герасимов включил в свою программу 13-го международного конкурса в Венгрии и получил звание дипломата. Давайте послушаем небольшой отрывок данного сочинения.
части ТГРН композитор использует интонации и ритмы якутского осохая. Еще одно из ярких сочинений композитора – концертина, впервые исполненная в дни празднования Союзом композиторов Республики Саха-Якутия своего 30-летия. Это одночасное произведение создает перед слушателями светлый, позитивный образ. Впоследствии концертина была переложена для исполнения на фортепиано в 4 руки и выпущена издательством Арктического государственного института культуры и искусств для учащихся старших классов детских музыкальных школ и школ искусств. Предлагаю вам послушать отрывок из данного сочинения. Среди фортепианных сочинений широко известны фортепианные циклы «День из детства» и «Якутская сюита», две прелюдии из цикла «Узоры якутской зимы», детский фортепианный цикл «На птичьем дворе». Сегодня я вам предлагаю послушать пьесу «Холорук. Вихрь». Изначально это произведение имело название «Токката» из цикла «Якутского сюита». Данное произведение легло в основу аккомпанемента романса «Одинокий журавль» из вокального цикла «Осень». Давайте сейчас прослушаем данный отрывок.
произведения Кирилла Герасимова отражают музыкальное мышление композитора, в котором видны ярко выраженный национальный характер, любовь к родному краю, природе, к своему народу. Начиная с конца 90-х годов, одним из основных направлений в творчестве композитора стала вокальная музыка. Произведения из вокальных циклов и отдельные песни композитора вошли в репертуар ведущих якутских певцов Альбины Борисовой, Нины Чигиревой, Александра Самсонова, Анастасии Тимофеевой-Мухиной, Юрия Баишева, Бориса Алексеева, Григория Петрова и других. Герасимов пишет произведения в различных жанрах. Это и песня, и романс, баллада, элегия, ноктюрн, вальс, гимн, марш. Есть у него в его творчестве также песня «Плач», письмо из вокального сборника «Природа. Волшебные звуки». Среди произведений вокального жанра в творчестве композитора встречаются также дуэты и хоровые произведения. И все они написаны композитором-лириком, который вложил в каждое сочинение созерцательность, скрытый драматизм или, наоборот, светлые поэтические образы. Композитор пишет свои сочинения на стихи известных якутских композиторов. Прошу прощения, поэтов. Степана Додоскинова, Михаила Тимофеева, Ивана Алексеева, Кюнюк Урастырова, Гаврила Угарова, Ильи Винокурова, Семена Капитонова, Моисея Ефимова, а также других. Обращается он к творчеству и поэтов-женщин. Он пишет свои произведения на стихи Галины Фроловой, Марии Михайловой, Натальи Михайловой-Сая, Саргаланы Гальдеровой. В выборе поэтического материала к своим произведениям Герасимов очень требователен. И поэтому его произведения, в общем-то, это обусловлено тем, что композитор чаще всего обращается к жанру романса. А романс предполагает очень серьезное и вздумчивое отношение к литературному тексту. Кирилл Герасимов большое значение уделяет выбору поэтического материала к своим произведениям. Сам композитор считает, что слова должны точно соответствовать настроению, теме, в них должен развертываться особый сюжет. Так, например, в вокальном цикле «Осень» композитор обращается к изюминной композиторам теме природы. И камерно-вокальные миниатюры цикла, как определяет сам автор, принадлежат к жанру романса. Всего в цикл вошли 6 романсов, объединенных между собой поэтической темой осени, образом одиночества, красотой якутской природы. К сожалению, у нас не получилось открыть видеозапись данного цикла в исполнении солистки театра оперы и балета Людмилы Кузьминой, но мы прослушаем несколько песен Кирилла Афанасьевича. И песенный жанр в творчестве композитора представлен песнями различного характера и тематики. Всего им написано более 30 вокальных произведений в жанре якутской песни. Широко известна песня «Цветок мой Сардана» на слова Алексеева, «Небо Якутии» на слова Тимофеева, «Памяти Екатерине Захаровой» на слова Додоскинова, и «Я вам дарю» на слова Чуора и другие. Первой исполнительницей песни «Цветок мой Сардана» является солистка театра оперы и балета имени Соруна Малона Альбина Борисова. Кирилл Афанасьевич считает эту песню своим самым удачным вокальным произведением. И по словам композитора, как бы первые произведения в любом жанре, они всегда самые лучшие. Давайте послушаем данное сочинение в сопровождении оркестра Арктического института культуры и искусств под управлением Николая Пикутского.
В исполнении Альбины Борисовой прозвучит еще одна песня «Посвящение Екатерине Захаровой» на слова Сергея Додоскинова. Давайте ее послушаем. Необходимо также отметить, что в вокальной лирике Кирилл Афанасьевич опирается на пейзажность, красочность языка. Каждое слово, в каждый музыкальный звук он вкладывает весомость, особое смысловое значение. И его вокальной музыке присущи такие яркие интонационные обороты, запоминающаяся мелодическая линия, которые и передают своеобразный мир чувств, мыслей и переживаний автора. Песня «Небо Якутии» на слова Михаила Тимофеева в исполнении Анастасии Мухиной завершит сегодня блок вокальной музыки. Давайте ее послушаем.
сказать, что в творчестве Кирилла Герасимова значительное место отводится жанру гимна. Перу композитора принадлежат Государственный гимн Республики Саха-Якутия, гимны Усть-Майского и Сунтарского улусов, гимн Сунтарской СОЖ номер 1 имени Павлова, гимн газеты КИМ, гимн компании «Саха-Минстрах», гимн фестиваля «Поющие струны» на слова Веры Ивановны Берестовой, гимн учителю на слова Галины Фроловой. И среди последних сочинений, о которых мы сегодня поговорим, хочется отметить детский балет «Сказочная долина», премьера которого состоится 28 апреля 2021 года, и балет «Аяр-Коо. Благословенные узоры», ознакомление с которым прошло буквально на прошлой неделе, 5 марта. Кирилл Афанасьевич встретился с преподавателями и студентами отделения теории музыки Якутского музыкального колледжа имени Марка Николаевича Жиркова. Двухактный балет был задуман в связи с юбилеем народного сказителя, певца-основоположника якутского современного танца Сергея Зверева Кайлуола, 120-летие которого праздновалось в 2020 году. Сюжет балета связан с легендой, рассказанной Зверевым об удаганке и ее красавице-дочери, после смерти которой мать силой воздействия материнской любви поднимала ее, и народная молва говорила, что ее трижды видели на праздниках Исаах. На основе легенды поэтессой Натальей Владимировной Михалевой «Сая» был написан сюжет, а главным балетмейстером Государственного театра оперы и балета Марией Васильевной Садыкуловой и балетмейстером Екатериной Лаврентьевой-Тайшиной было написано либретто. Движущий мотив балета – это противостояние силам зла. Здесь композитор использовал танцы, заложенные Сергеем Зверевым еще тогда, когда он с народными коллективами ставил якутские танцы, описания которых, к сожалению, не сохранились. Но есть воспоминания, по которым они были возрождены, в том числе и музыкальные мотивы, по которым в свое время сделал инструментовку для народного оркестра композитор Василий Зырянов. В балете можно увидеть такие танцы, как танец орла, молодежный танец, телерис, танец узоров, алгыс. Я предлагаю вам сегодня послушать два отрывка. Это вступление к балету и адажио Аяр-Коо и Алтан Саадах, лирическую кульминацию балета. Вступление представляет собой драматическое начало. Здесь мы как бы слышим повествование о легенде. А вторая тема вступления олицетворяет фрагмент сцены Камлане. Давайте немножко послушаем отрывок.
А даже влюбленных это красивая, нежная, невесомая музыка, которая с каждым проведением все более расцветает, как бы рисуя перед нами уже земное, сильное чувство. Давайте послушаем адажио. Давайте теперь вернемся к остальным видам деятельности. Прекрасной школой для становления личности композитора была его дирижерская деятельность. С 1991 года он был дирижером симфонического оркестра НВК «Саха», а с 1994 главным дирижером этого коллектива, заменив на этом посту заслуженную артистку России, народную артистку Республики Саха-Якутия Галину Михайловну Кривошапко. В эти годы Кирилл Герасимов ведет активную исполнительскую деятельность в качестве дирижера. Под его управлением на концертных площадках республики и в прямом эфире радио и телевидения прозвучали произведения Моцарта, Бетховена, Брамса, Чайковского, Шостаковича и других. Многие симфонические произведения якутских композиторов были исполнены впервые, а их записи вошли в золотой фонд НВК «Саха». С 1998 года Кирилл Афанасьевич работает дирижером Якутского государственного театра оперы и балета имени Севцева-Саурона Малона. В его репертуаре находится вся балетная афиша театра. Также успешную композиторскую и другую деятельность Кирилл Афанасьевич сочетает с общественной и педагогической работой. С 2007 по 2011 года он является ответственным секретарем Союза композиторов Республики Саха-Якутия, в качестве которого стал организатором различных мероприятий, теоретических и научно-практических конференций, республиканского и всероссийского значения, концертов якутских композиторов, посвященных юбилейным датам, республиканских фестивалей и конкурсов.
26 марта 2016 года Кирилл Афанасьевич заслуженно становится председателем правления Союза композиторов Республики Саха-Якутия и активно продолжает свою общественную и просветительскую деятельность. 17 февраля 2021 года на 10-м съезде Союза композиторов Якутии он передает бразды правления лауреату и дипломанту международных конкурсов, отличнику культуры республики Николаю Алексеевичу Михееву. Музыканты Якутии поблагодарили Кирилла Афанасьевича за плодотворный труд, силы, вложенные в дело развития якутского профессионального искусства. Многолетняя педагогическая деятельность композитора, его работа в Якутском музыкальном училище, филиале Екатеринбургской государственной консерватории имени Мусоргского, а в дальнейшем и в Арктическом государственном институте культуры и искусств благоприятно отразилась на творчестве композитора. И годы преподавания Кирилла Афанасьевича, по мнению самого композитора, особенно по таким дисциплинам, как дирижирование, чтение оркестровых партитур, инструментоведение, инструментовка, полифония, основы переложения сочинения, композиция, помогли ему в собственном творческом процессе. Кроме того, перу композитора принадлежат инструментовки и обработки якутских и русских народных песен для студенческих коллективов данных заведений. Необходимо также отметить, что на данный момент довольно интересной проблемой являются взаимоотношения композитора и исполнителя. Вот эти взаимоотношения, они ярко проявились в том, что Кирилл Афанасьевич тесно сотрудничает с исполнителями, рассказывает им о замыслах и образах, которые заложил в своих сочинениях. Многие сочинения Кирилла Герасимова были включены в конкурсные программы, в конкурсные выступления якутских музыкантов на международных и всероссийских конкурсах. Яркая оригинальность, самобытность музыки композитора помогла талантливым музыкантам создать неповторимые выступления и получить звание лауреатов, дипломантов конкурса. Как мы тут видим, да, что и фортепианные сочинения, и сочинения для баяна, и вокальная музыка. Наши исполнители внесли данные сочинения в свой репертуар на конкурсе, и, как я думаю, в принципе, это помогло им стать довольно-таки успешными на них. Следующий вид деятельности, который мы с вами затронем, это издательская деятельность. И нужно сказать, что все эти годы Кирилл Афанасьевич очень активно занимается редакционно-издательской деятельностью, и именно с его участием заметно активизировалось нотное издательство в республике. Композитор является музыкальным редактором целого ряда сборников произведений якутских композиторов, а также оказывает большую помощь самодеятельным авторам якутской песни. Им подготовлены к изданию более 70 сборников песен ведущих мелодистов и поэтов республики, а также репертуарные сборники ведущих солистов-вокалистов республики. Авторские сборники тоже набирает сам композитор. Поэтому, на наш взгляд, именно эта деятельность, она помогла народу больше узнать о композиторах. Среди работ последних лет необходимо отметить также восстановление партитуры балета Марка Николаевича Жиркова и Генриха Летинского «Полевой цветок». Эта работа проводилась в 2014 году. Балет ранее был поставлен в 1947 и в 60-х годах. Партитура балета была утеряна, а в наличии имелись лишь клавир и несколько оркестровых голосов. Поэтому работа по восстановлению партитуры потребовала большого композиторского мастерства и опыта. Начиная последние 4 года, с 2016 года, Герасимов производит оцифровку и музыкальную редакцию собрания сочинений Марка Николаевича Жиркова, основоположника якутской профессиональной музыки, 125-летие со дня рождения которого отмечалось в 2017 году. К настоящему времени изданы
Первая книга первого тома, который включает в себя 59 сольных песен. Второй том, он включает клавир оперы Нюргун Буатур с якутским и русским текстом. Клавир оперы издан в современной редакции, и тональности в них ориентированы на современных исполнителей. Также клавир дополнен номерами, которые не вошли в издание 1983 года, выпущенное московским издательством. Четвертый том – это опера Сыгы Карнастар. И шестой том – балетная сюита Якутии. В связи с редакторской деятельностью композитора в республике заметно оживление издательского дела, и, на мой взгляд, этому способствовали такие профессиональные качества композитора, как умение грамотно оценить и править нотный текст, навыки музыкального редактирования, а также владение современными техническими средствами. Произведения Кирилла Герасимова стали неотъемлемой частью якутской музыкальной культуры. И вся деятельность композитора повлияла на становление его личности, помогла стать ему профессионалом своего дела и одним из самых исполняемых композиторов республики. Подытоживая все сказанное, хочется отметить, что вся творческая деятельность Кирилла Афанасьевича Герасимова показала нам талантливого композитора с разных сторон. Прекрасный дирижер, преподаватель, просветитель, общественный деятель, редактор, издатель, пропагандист национальных истоков. И личность композитора формировалась под влиянием этих различных видов деятельности. На сегодня у меня все. Спасибо за внимание. Вот здесь на слайде я нашла сборники Кирилла Афанасьевича. Это вокальный цикл «Осень», вернее, сборник вокальных произведений «Осень», «Природа волшебного», «Жаворонок» и остальные. Посмотрите, пожалуйста. Все, спасибо.